Любые друзья. Добрый вечер, любые друзья. Будем вечерить. Так, перед тем, как будем веселить, хочу показать вам и рассказать, что у меня опять прихватило, трапилось. Все дали линии просто. Оце и такие деклафинак, нато. Первый день. Ну там, не помогаю ще. Ну, перший день тільки. І ще не знаю. За лікарство хочу вас сказати. За це я не буду. Це не страшно говорю. Амбіт кеторол. Кеторол. Ке... Кеторол. Это тоже ін'єкція. Вот так вот. Так, где, где клапан ну, первый день тут. Вот эти два, первый день. Поехали дальше. Ремесулит. Рафлит. Три штуки осталось. Из десяти. Да. Не. У, это нормально, если живу. Пять штук. А было 10 саше. Десять штук. Значит, что сказать за него? Не помогает. Ни Пять штук лепил. Бачите? И не месил лепил, когда я заболел гриппом. Думал, поможет. Вот. Не помогло. Я потом посмотрю. Не рекомендую его. Так, ну, шприцы вы. Так, что да, да. так, тут она написала? Семейная врач. Дексалгинт. Токтавна. Растирать. Токпата. Токпата. ладно, болит и дальше. Проснулся, папа. Направление. А, это. Без направления укол никто не сделает. Что я хотел со мной вам сказать? А, про этот я сказал. О. Все, ампулу уже выпил. Все. Все выпал. Ой, не ампулу эту, коробочку. Еврофаст. И Брупофе. и Бупрофе. Вот. Внизу написано. Не помогло. Не рекомендую. По две штуки. Был, не рекомендую. Для седалищного нерва не помогло. Не помогло. Зато инструкция толстая. Смотрите сколько бумаги потратил. Выкинуть надо. Это для вас. Сохраним коробочку. Не рекомендую. Запишем. А это я завтра пойду опять. Ползти. Ползти буду завтра. Опять. Может до соседки какой-то сходить. Я Эти таблетки тоже не рекомендую. Чтобы вы знали. ремесел не помогло я уже сколько, вон 5 штук выпал. может надо было еще сразу 5 штук но не помогло а это я еще только принял только начал принимать не уже по одной таблетке блин. ой, по одной ампуле одна, вот написано одна шоу один раз Вот такие инъекции были. Вот такие. Запечатаны, ну, конечно, ну хорошо. Капитально. Давно не было у меня седалищного нерва. Проснулся. Но это он проснулся очень сильно. Капитально. Что у меня лоза в темнее, так будет ходить. Это тоже такие. Мне столько... Я от тебя обезбавлюсь. Я тебя обезбавлюсь. Я... Ну, первый раз только. Буду тебе пить, пить вот эти порошки. О, а еще один. О, куплю. Посоветовал семейный врач. Я тебя заплачу. Первый день. Все не знают. А вот обезболище. И вода, это где сделано? В Испании. Дексалгин, Саша. Ну пока, пока да. Еще через полчаса потерплю, еще не знаю. Буду выпивать после этой серии. Аналгетический засек. Рекомендую. Ну, под вопросом. Декселгію, Саша. Някую. За увагу. Що я приготував? Гречка с морковкой. Отакі От дела. Гядину кину, не знаю. Аппетита немає. Ну, помидоры для красоты. Отакі От справи. справа у меня. На больничку. Слава за все, слава героям. Героям слава, герой слава. Герой, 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 слава. Дякую за це, що ми вечерю. Слава Богу, що мучить. А, який. Копаки. Добавлю. хоть чем-то себя порадовать либо уже половина уже два пакета осталось Ой, а вот такие дела вот я вот моя приправа уже добавляю до, до гречки Рис я не люблю не люблю Ну гречку тоже но уже выхода нет другого Хоть же она хоть какими-то минералами запутана. Это для С Всем божаю здоровья, кто дивится. Не хворите. Мне кажется, дорогие, очень дорогие. Слава Украине. Дорогие очень. Не болейте, любые друзья. А если бы даже был хлеб, я бы не без хлеба. А у меня есть Да. Проснулся наконец-то. Зашел я Ну, гречку я же зробив, как положено, для себя. же, для работы. С приправами. Мелису не выкину. Это не реклама. Тонкая боль и все. Ели, ели, но и, ноги, Не имею понятия, что делать. Первый день только. Вот у меня еще нормальные обезболивающие а остались. Она посоветовала две штуки купить, но я купил четыре. За цены не спрашиваю. Я за деньги не хочу даже разобраться. Всем желаю здоровья. Вот такие дела. Тихой ночи вам всем. Ну пошить. Ну пошить вы чем лечитесь. От седалишного дня не буду. Сегодня люблю сильно-сильно. Не хворит. Ой. Тихой ночи любите.